чем темнее кошка, черный цвет Сатурна, да. То есть, поэтому черные кошки самый тяжеляк. Темнее кошка, тем, соответственно, сложнее, ну, как больше будут трудности какие-то, понятно, да? Когда мы видим какую-то ситуацию с кошкой, сразу, куда я иду или о чем я думаю, сразу ловим себя на этом. Здесь и будут какие-то проблемы.